Перед тем, как начать массаж, нужно разогреть наши руки. После того, как вы их хорошо разогрели, можно приступить к массажу. Мы начинаем разогревать спину в районе ребер. То есть вот эта вот вся часть, она наша, потому что здесь проходит доля легких. Так, начинаем. Мы работаем без масла. Начинаем активное растирание, чтобы кожа покраснела. Мы видим, как она уже приобрела красный цвет, и начинаем уже применять техники вибрации. То есть сейчас это будет техника мягкое рубление. Движения хлесткие, руки в запястьях расслаблены. И вы сами расслаблены, потому что все ваши зажимы могут передаваться пациенту. Он все это чувствует. Движение массажа начинаем сверху вниз. От нижней части легких переходим на те, которые выше располагаются. Дальше значит, мы делаем чашечки такие, чтобы здесь образовалась такая подушка воздушная. Дальше мы делаем кулачки, то есть пальцы свободно, то есть не зажимаем пальцы, не напрягаем, не делаем такие, знаете, сильные такие кулаки, чтобы отстучать, да? Делаем такие легкие отстукивания. Здесь вот образуется, внутри кулака образуется воздушная подушка, которая тоже создает вибрацию. Движения все расслаблены. В запястье входят свободно кулаки. С одной стороны сверху вниз, и с другой стороны. Каждый прием делаем по полминуты. Сейчас мы будем делать выжимания, которые нам помогут всю отделившуюся мокроту как бы выжать из легких. Так, приступаем. Выжимание мы делаем для того, чтобы освободить дыхательные пути ребенка от мокроты, которую мы уже отделили с помощью массажа. То есть это идет после массажа. Вам нужно объяснить ребенку, чтобы тот активно вдохнул глубоко, всеми легкими, вот так вот. А потом начал медленно и активно выдыхать, когда вы начинаете прокатывать его же ножками по ребрам. То есть вот такое движение делайте, и он активно выдыхает. Вот так.